64 кращим спортсменам Луганщини призначили обласні стипендії на друге півріччя. З цього приводу в облдержадміністрації влаштували урочистості, на які запросили членів збірних команд України та їх наставників, ветеранів спорту, працівників спортивної сфери та молодих перспективних спортсменів. Луганщині є ким пишатися у спорті. Підкреслив очільник області Сегодня Юрій Гарбуз. Хотілося би поблагодарити, і дійсно, низько ребята покланяться вам від всієї Луганщини за. Медали за то золото, которое вы сегодня ну, дали возможность поднять чувство гордости луганчан еще на более высокую ступень. Спасибо большое. Сегодня очень важно, учитывая, что непростое время переживает Луганщина. Разорвано реально сердце Луганщины, и всем нам хочется вернуться домой. Это моя задача как руководителя области, все для этого делать. И поверьте, то, что можно, и даже то, что не можно, непростое время, и обязательно все для этого сделаем. Ваша задача – то, что можно, и даже то, что не можно. Мы должны показывать, как наши ребята-паралимпийцы, что мы живем в одной стране, что мы сильны духом, сильны телом, и мы можем нести золото, оно очень непростое, и показывать, что Украина едина, потому что как раз 12 человек это уже покажут в ближайшее время, и чуть-чуть позже покажете вы на Олимпиаде в Японии, я в этом уверен. 64 стипендиата это той самый спортивный резерв, на который розраховує Луганщина у майбутньому, кажет начальник управления молоді и спорта Антон Волохов. Мы старались максимально сохранить стипендії и количество выданных стипендий по сравнению с другими годами, поэтому у нас получает всего в целом 64 стипендии, 64 спортсмена. Я думаю, это неплохая цифра, и это тот вот самый резерв, который как раз таки вот то о чем говорил и зам губернатора и губернатор о том что у нас грядут Олимпиады, нельзя останавливаться на Олимпиаде 2016 рио де -Жанейро. У нас грядут Олимпийские игры в Токио в 2020 году. И это как раз вот этот задел, это вот этот вот резерв, это вот эта вот та команда на сегодняшний день, которую вы видели, которая поедет на Олимпиаду в Токио 2020. Зараз луганчанам є чим пишатися. За результатами виступів спортсменів області на всеукраїнських та міжнародних змаганнях до складу національної збірної команди у цьому році потрапило 186 осіб. Також у Луганчан 12 путівок на Олімпіаду, що пройде у Ріо де жанейро 12 лицензий – это серьезный результат, результат, который даже превзошел многие годы мирного времени. Из 202 человек сборной Украины, которая поедет на Олимпиаду, 12 наших олимпийцев и 2 паралимпийца. Это серьезнейший, очень ну, такой хороший результат. Вот, и динамика положительная. Я надеюсь, может быть, мы еще до Олимпиады, вот за вот эти 15 дней выбор им еще может быть пару лицензий. Усього у другому півріччі на стипендії спортсменам піде 533 тисячі гривень з обласної казни. Подбала влада області і про технічне забезпечення спортивних закладів. Кілька сертифікатів на придбання спортивного інвентарю отримали обласні спортивні установи. Професійний боксерський ринг матиме Луганська обласна школа вищої спортивної майстерності, Луганська обласна спеціалізована дитячо-юнацька школа олімпійського резерву, олімпійська надія поповниця, борцівським килимом для відділення дзюдо, п'ять комплектів штам для відділення важкої атлетики. Отримає Луганська. обласна спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа.